В этой видеолекции мы рассмотрим вопрос взаимосвязи гендерного бюджетирования и управления, ориентированного на результат. Принцип результативности и эффективности деятельности органов власти возможно осуществить, если фокусировать внимание не на процессах и расходах – деньги, время, человеческий ресурс, а на результатах. Речь идет об управлении, ориентированном на результат – result-based management, главная идея которого – переход от процессного планирования деятельности, что мы собираемся делать, до достижения результата, чего мы хотим достигнуть. Поэтому речь всегда идет о достижении поставленной цели в условиях рационального использования ресурсов. РБМ позволяет четко определить направление движения, отслеживать прогресс и корректировать план действий для достижения цели. Данная методология позволяет приобщить к совместной работе всех заинтересованные стороны и все стороны, которые принимают решения, что в свою очередь повышает эффективность и позволяет быстрее достичь поставленных целей. Методология управления, ориентированного на результат, применяется правительствами развитых стран как основа стратегического планирования. В Канаде, США, Великобритании ее также используют в ООН и ОСР. Управление, ориентированное на результат, основывается на базовых методах управления, которые широко используются в частном и государственных секторах. И среди прочих преимуществ этого метода можно отметить: первое – привлечены все. Что это означает? Управление, ориентированное на результат, обеспечивает общее видение всех целевых групп и заинтересованных сторон еще до начала внедрения программы. Когда мы говорим об управлении, ориентированном на результат, мы всегда должны помнить, что одним из главных его принципов является участие и вовлеченность. Такой тип управления требует, чтобы политика, проекты, программы разрабатывались и планировались с использованием принципа участия. Что же это значит и почему это так важно? Каждая политика или программа влияют на интересы групп людей или организаций. Это означает, что любая политика, которую вы разрабатываете, касается интересов людей, их групп или организаций, их ценностей, денег, поведения, условий жизни и тому подобного. Разработчики государственной политики заинтересованы в ее успешной реализации, что означает достижение ожидаемых результатов. Это всегда возможно, когда все, или по крайней мере большинство людей, участвующих в управлении политики, согласовали эти результаты относительно того, что должно быть достигнуто. Как этого достичь и какие стратегии мониторинга и оценки необходимы для обеспечения ожидаемых результатов. Другими словами, подход участия означает привлечение как женщин, так и мужчин и организаций, которые представляют их интересы, к разработке политики и консультаций в течение всего жизненного цикла политики, от планирования и разработки до внедрения, мониторинга и отчетности. Вторая база, второй принцип – это ориентация на людей. РБМ ориентируется на граждан, влияние программы на конкретного бенефициара, то есть целевую группу. Нередко мы принимаем решения на основе собственного опыта или опыта, который нам известен. Однако нужно спросить себя, а достаточно ли хорошо я понимаю потребности и интересы другого пола или других социально-демографических групп? Есть ли у меня предубеждения и какие они? Что можно сделать, чтобы избежать предубеждениям и сформулировать программу в соответствии с потребностями женщин и мужчин? Обратите внимание, что цели стратегических документов должны быть разработаны для обеспечения потребностей и интересов бенефициаров. Для этого необходимо провести тщательный анализ целевых групп и определить их основные характеристики. Для этого составьте список бенефициаров и их характеристик. Это важно для получения информации о половой, возрастной, местной или культурной ситуации. Обратите внимание на гендерную структуру бенефициаров, то есть целевой группы, поскольку потребности мужчин и женщин, девушек и парней разные. Следует отметить, что связь между результатом и бюджетом в этом подходе более прямая, поскольку выделение ресурсов должно быть направлено на достижение конкретных целей. И в таком случае целесообразнее говорить о бюджетировании, ориентированном на результат.
Бюджетирование, ориентированное на результат, это метод управления бюджетными средствами для достижения конкретных результатов с применением оценки эффективности использования бюджетных средств на всех стадиях бюджетного процесса. В некоторой степени управление и бюджетирование, ориентированное на результат, сочетают систему стратегического планирования, бюджетирования и оценки результатов, подотчетности, прозрачности, эффективности и результативности, а также равенства и учет интересов и участия. И это позволяет приблизить политики и бюджеты к потребностям женщин и мужчин, и делается путем определения целей, задач и мероприятий, а также внедрения системы мониторинга, основанной на показателях эффективности. Гендерное бюджетирование является уникальным инструментом надлежащего управления, что способствует эффективному управлению как на государственном, так и на региональном уровне. Также гендерное бюджетирование, как и управление, ориентированное на результат, требует большего равенства, прозрачности, эффективности и, главное, большего участия. Фактически гендерное бюджетирование в своей основе применяет те же принципы и подходы, а также и инструменты, как и управление, ориентированное на результат. При этом гендерное бюджетирование, благодаря гендерному анализу, обусловливает разное распределение ресурсов между полами и потенциально различное влияние бюджетов на женщин и мужчин. Таким образом, гендерное бюджетирование является основой для лучшего и более доказательного принятия решений. Это, в свою очередь, способствует более эффективному использованию бюджетных средств. Очевидно, что гендерное бюджетирование в значительной мере расширяет возможности управления и бюджетирования, поэтому гендерное бюджетирование следует рассматривать как важный инструмент для содействия надлежащему управлению. Поскольку бюджетные программы призваны оказывать услуги, направленные на удовлетворение потребностей граждан, то для решения имеющихся проблем в положении женщин и мужчин или их групп важно в бюджетный процесс включать гендерный подход. С этой целью, во-первых, необходимо четко определить пользу от реализации этой политики и мероприятий, а также их влияние на положение женщин и мужчин или групп женщин и мужчин, предусмотренным стратегическими программами. Другими словами, необходимо определить, каковы будут результаты программы. Во-вторых, необходимо связать бюджетные программы и гендерные цели. В-третьих, очень важно знать, опираясь на фактические данные, насколько доступными являются услуги для женщин и мужчин, принадлежащих к разным группам. Достичь этого можно благодаря проведению гендерного анализа стратегических программ, финансируемых из государственного бюджета. Анализ показателей, распределенных по полу или гендерным показателям. Этот подход позволит своевременно выявлять гендерные разрывы в бюджетных программах, а затем вовремя принимать меры по их уменьшению и устранению. А это, в свою очередь, обеспечит фактическую реализацию политики гендерного равенства. В связи с этим очень важно разрабатывать и внедрять в систему мониторинга и оценки гендерные индикаторы. Это количественные и качественные измерения процессов развития общества, касающихся учета положения женщин и мужчин. Они раскрывают гендерную ситуацию в социуме, результативность и эффективность деятельности государства в направлении гендерных преобразований. А также эти показатели позволяют увидеть направления и необходимые действия для изменения положения разных групп мужчин и женщин. Они также свидетельствуют о развитии сферы, в которой они функционируют. Несколько вопросов, которые следует задать на этапах разработки и пересмотра индикаторов гендерного равенства, вы найдете в конспекте в данной лекции. Но вот некоторые из возможных вопросов. Какое изменение требуется? Каким будет успех? Каким образом меняется ситуация с положением женщин и мужчин в секторе экономики? Или же в другом секторе? Существуют ли национальные показатели, которые можно было бы использовать или адаптировать? И третий вопрос.
Какая информация уже существует или должна собираться, чтобы помочь отслеживать изменения? И какие составляющие исследования и отчеты по индикатору уже существуют? Если нет данных, о чем это говорит вам и где вы можете их найти? В заключение несколько важных суммирующих эту лекцию рекомендаций. Сформировать понимание практических потребностей и стратегических интересов различных социально-демографических групп женщин и мужчин и других уязвимых групп. Определить возможности для поддержки наиболее уязвимых групп. Разработать различное влияние программы на различные группы мужчин и женщин и определить последствия, с которыми нужно работать. Желательно разработать одну гендерно ориентированную стратегическую цель или хотя бы одну операционную цель и определять ожидаемые результаты для выделенной подгруппы бенефициаров. Разработать гендерно-чувствительные показатели, как качественные, так и количественные. Это требует сбора базовых данных, распределенных по полу, а также по возрастным социально-экономическим группам. Как разработать такие показатели, будем подробно говорить в одном из наших видео далее. Описать ожидаемые риски для женщин и мужчин и разработать стратегии по минимизации этих рисков. Именно эти рекомендации позволяют эффективно внедрять управление, ориентированное на результат с учетом гендерного аспекта.